До зарплати залишилося зовсім небагато, а вам терміново потрібна невелика сума. Як варіант, можна позичити у родичів або друзів. Це вигідно, бо гроші вам дадуть без відсотків. Можливо, також звернутися до фінансових установ. Як вибрати так званий кредит до зарплати, щоб не потрапити у боргову яму? Про це у наших фінансових порадах. Вам срочно нужны деньги, до зарплаты осталась чуть больше недели, а на вашей банковской карте нулевой баланс. Что делать в подобной ситуации и где взять необходимую сумму? Наиболее надежный вариант это финансовые учреждения. В первую очередь, конечно же, можно обратиться в банк. И вот тут главное не суетиться и не спешить. Обязательно попросите доступно пояснить, какие виды кредитования вам могут предложить и сколько составит переплата при возвращении. Мой совет обращаться в тот банк, который может донести до вас информацию. Человек может понять, что там, кредит на 2000 гривен в банке А. Может быть немножко дешевле, чем кредит, такой же на такой же срок в банке Б. Разница может быть большая. Не лишним будет также прочитать образец договора, особенно пункты, напечатанные мелким шрифтом. Там может находиться самое интересное. Очень часто встречаются скрытые комиссии. То, то бишь, например, банк декларирует ставку 10%, но при этом берет, например, 3% ежемесячно за обслуживание кредита. И таким образом, ставка может достигнуть, доходность банка может достигнуть и 100%. Там, там, вы. Внимательно очень изучать, какие э, платежи заложены, какая процентная ставка, какая комиссия, э, что будет в случае, если вы, э, будете, у вас будет просрочка по, по выплатам. Если вас все устраивает, приступайте к оформлению кредита. Для этого придется собрать небольшой пакет документов. В него войдут паспорт, идентификационный код и справка о ваших доходах. Банк также может попросить еще и дополнительные документы, например, справку из ЖЭКа о том, что у вас нет задолженности за комиссию. Услуги. Сейчас в Украине набирает популярность онлайн кредитование. Не вставая с дивана можно быстро занять деньги. В любое время суток заполняете на сайте кредитора небольшую анкету, вашу заявку рассматривают буквально в течение пяти минут и принимают решение. Если оно положительное, деньги на вашу банковскую карту перечисляют очень быстро. Максимальная сумма кредита, которую можно получить, 7 тысяч гривен. При первом обращении клиент может претендовать на сумму до полутора тысяч гривен. И с каждым обращением последующим сумма растет. Когда вы не видите кредитора, читать договор с ним нужно еще внимательнее. Там могут быть и скрытые комиссии, и дополнительные платежи, и еще все что угодно. Если кредитор работает добросовестно, то тоже рискует. Он ведь вас точно так же не видит. Страховать риски приходится путем повышения процентной ставки. Обычно это полтора процента в день. Например, если вам срочно нужно занять тысячу гривен, то через месяц придется вернуть полторы. Есть еще один вариант, где можно быстро взять деньги. Это частные займы. Таких объявлений на столбах в последнее время появилось очень много. Кредит без носа, залога без поручителя. Но есть один главный минус. Кредиты выдают под очень большие проценты. Кредиты, которые очень легко доступны по объявлениям, наверное, и столь же опасны. По той причине, что вы не видите, кто стоит за объявлением. И вот тут надо людям, конечно, быть поосторожнее. Если напоришься на мошенников, то за 10 тысяч гривен могут отобрать квартиру. И, конечно же, собирать Приготовка взять кредит не забывайте, что долги всегда нужно отдавать. А это бывает непросто, ведь берете вы чужие деньги на время, а отдаете свои навсегда. Да еще и с переплатой.